когда Спасителя берут под стражу, то многие ученики в страхе, непонимании и ужасе разбегаются в разные стороны. И только самые верные остаются около него. И вот одной из таких женщин, которая осталась у Спасителя до конца, придут около его креста и видят его смерть, явилась святая жена Мария Магдалина, которая также после того, как Спасителя погребли, шла, чтобы по традиции иудейской помазать его тело благоухами, придя, увидела у гроба камень отвален, которым закрывали вход в пещеру, где лежал Спаситель. И когда они вошли в пещеру, то увидели два ангела, которые сидели у гроба Господня, и сказали этим журным мироносцам: что ищете живого среди мертвых? Они не поняли и разбежались. И когда Мария Магдалина, как повествует нам Священное Писание, вышла из этого гроба, из этой скалы, где лежал Спаситель, она увидела человека. И вначале она не признала в нем Господа нашего Иисуса Христа. Но потом, услышав его голос, она поняла с первым сердцем. Мария Магдалина стала первым человеком, который увидел воскресшего Господа. Поэтому ему говорит об особой причастности нашего храма, сегодняшнего праздника. Ибо сегодня ночью мы вспоминали именно те события, о которых я вам рассказывал. И мы всегда обращаемся молитвенно к нашей небесному Покровительнице, потому что она явилась той женщиной, которая первая увидела воскресшего Спасителя, которого возлюбила всем сердцем, и подражая ее примеру, мы все стараемся возлюбить Господа нашего Иисуса Христа. Аминь. Давай. А я как? Давай, идем вот это помочь. А Ваня где? Ваня! Ванька! Ваня! Ваня! А? Нет, им туда в круг надо. Так. А вообще нам не нужны вообще никакие Вани. Внимание! А ты чуть-чуть еще дадите. Дайте, помогайте. Идите, помогайте.
Мы хотели в крепость попасть. Идем посмотрим. Давай. Ну, помогай. Ну, быстро. Кто проигрывает, на тем помогай. Стоп. А можно вообще всем встать? Ну что, давайте встанем. Так, мужчина не Андрея. Кто у нас там? Кто вас представит? У вас такое. Один сюда. Так, встали в круг все. Встали в круг. Правую на левую руку встали. Что уезжаем-то? Посмотрите сейчас, как костер дали. Интересно. Пусть Серафим оставайся тогда. Серафим хочет? Серафим оставайся и потом... Да нет, я его не пущу. Ладно. Нет, с тобой я еще пустил, ты взрослый мальчик. Ну ладно. Все равно здесь неинтересно, здесь звук. Хоть раз я могу зажечь костер? Мало. Могу? Я, может, не могу. Правый, на левый. Где Ольга? Разрыв-то здесь. Готовы? Да. Я готов. Как быстро пошел. Почему противогазы не выдали? 3-4. Готов разведчик делу честному, трудный путь лежит перед тобой. Глянь же смело в очи неизвестному, бодрый телом, мыслью и душой. Будь готов, будь готов, будь готов, будь готов, разведчик, будь готов. Много горя и мучения, наступила страдная пора. Не забудь святого назначения, стой на страже правды и добра. Будь готов, будь готов, будь готов, будь готов, разведчик, будь готов. Позор, кто в низкой безучастности равнодушно слышит брата стон. Не страшись работы и опасности, твердо верь, что с Богом ты силен. Будь готов, будь готов, будь готов, будь готов, будь готов, разведчик, будь готов. Помогай больному и несчастному, к погибающим спеши на зов. Ко всему большому и прекрасному будь готов, разведчик, будь готов, будь готов, будь готов, будь готов, будь готов. За Россию будь всегда готов, всегда готов.
Ой, я впереди. Дорогие друзья, мы сейчас поем в Павловском парке. Дим, отойди оттуда. Вот здесь лучше. Я сегодня читала, просматривала приказы Олега Ивановича Пантюхова, такой сборничек от 40-х годов до 73-го, потому что Валя, круг пусть. в 73-м году Олег Иванович Пантюхов похоронен в Минске во Франции. И среди его приказов я нашла, когда писал приказы, он не просто там приказывает там то, а еще как бы разговаривал. Задают вопрос, как это так? Вот, наверное, для вас тоже так было бы интересно, да, для истории, по истории разведчества. Дружина вроде бы в царском селе, а почему-то все говорят про какой-то там папа. Вспоминает, пишет о том, что когда-то вот они жили на окраине царского села, да, нынче город Пушкин, вот, на окраине царского села, и начинался парк. И постепенно, как бы вот эти два парка в Павловске и в царском селе, они соединялись. И ребята, когда уходили в поход, вот, они старались как можно дальше забраться вглубь от этого города, от царского села, цивилизации, и поэтому как бы они двигались в сторону Павловска. Вот, и, соответственно, в Павловском парке, как в лесу, и был такой разошел, собрались ребята первые, да, был разошел, такой костер, и днем основания 30 апреля, и именно Павловский парк. А сейчас уже сама нам рассказали с семьей своей Олег Иванович Пантюхов. Да, я вспоминаю прекрасно, как это было в 909 году. Помню, Олег Иванович, он нас собрал, тогда, в общем, еще совсем молоденьких ребят. Вот. И что будем заниматься, в общем-то, с Калыкована, она была опубликована летом, но он уже был знаком с системой Баден-Пауля. И, в общем-то, так сказать, мы любовались потешными мальчишками, нам нравилось, тут, они были ничего так, ну, с ружьями, а мы такие были, ну, немножко бойкие, и, в общем-то, как бы больше на природу любили, вот, так сказать, да, в общем-то, ну, и как бы он нам рассказал, и всем очень понравилось. И потом лагерь.
Мы были буквально в 3 километрах, в Ольгино, стояли девочки. Вот у вас в 3-м разряде написано, что вот в 2015 году девочки возникли только в Киеве. На самом деле в 2012 году в Ольгино уже провели девочки, они назывались скаутами тогда, но они работали по скаутским методикам, к сожалению. Я помню, Андрей, ты к нам часто бегал туда. Да. Ребята, отсюда мораль. Будете заниматься разведчеством, тоже тогда долго сохранитесь. Хорошо, надолго. Так я так поняла, что ты про нас что-то вспомнишь. Живем в Царском селе, дружина Павлов. Приходит. Ну я могу сказать, когда мы выделились из дружины Санкт-Петербург, ну нам сказали, ребят, хватит, вы уже не маленькие, создавайте свою дружину. Ну и мы-то с ребятами собрались, посовещались и, конечно, сделали дружину. Все мы были из Царского села, в принципе, из города Пушкина. А назвать-то дружину как надо? Но все говорят, начальство говорит, символ, надо Павловск, потому что в Павловском парке. Ну, мы взяли, мы хотели отечество очень, потому что отечество нам Царское село. Но все-таки здесь Павловск победил. И вот когда мы приходим к администрации города Пушкина, помогите, пожалуйста, наша дружина, Павлов встает на ноги. Нам говорят, ребята, вы прекрасные ребята, послушали нас. Мы там спели, станцевали. Ну, говорит, вот мы вам пишем письмо мэру города Павловска. У вас дружина Павловск, идите туда, понимаете? И вот так нас динамили примерно 2 года. А мэр Павловский говорит, так вы же в Пушкине живете, что он там приходит? И так вот исторически сложилось, что между Я так Пушкиным думаю, что Олег Иванович тоже сталкивался. Теперь я так понимаю, что вы и там, да? и между Пушкиным и Павловском, там где ровно серединочка была дача Малиновского, там был штаб 1-го стрелкового полка Его Величества, где находился штаб первых юных разведчиков, как раз ровно между Павловском и Пушкиным. Если будете сегодня проезжать, увидите такая площадь ватрушка, помашите ручкой там. Это значит, мы пошлем привет нашим предкам, тем, кто организовал наш первый отряд. А я вот единственное, что еще хотел бы сказать, когда в 93-м году сюда приезжал сын Олега Ивановича Пантюхова, Олег Олегович Пантюхов, тоже скаут-мастер, уважаемый человек, даже какой-то американский разведчик. Ну, он, в общем-то, вырос в семье Олега Ивановича, он его любимый сын, да. И вот мы с ребятами остановились. У нас, я не помню, что мы делали, вдруг Олег Олегович говорит, тихо, вот стойте. Мы все, так сказать, я замер, там кто еще с нами был. Вот вы, говорит, не заметили? Я уже даже испугался, что такое? А вот там вот, где-то так немножко Олега Ивановича, вы не видели, вот так промелькнул контур? То есть он хотел нам сказать, и Олег Иванович вот перед смертью говорил, что я всегда буду с вами. И вот Олег Олегович говорит, что дух Олега Ивановича всегда летает там, где собираются разведчики, где делаются добрые дела. Будем всегда, ребята, вспоминать нашего уважаемого ОИП. И не забудьте, что у нас есть музей в Царском селе, что можно приехать со своим отрядом, со звеном, провести там сбор, провести там прием в разведчики, в Волчата. Город Пушкин, у Леонтьевской 28, музей истории города, и там же наш первый скаутский музей. Что хотите тут прямо, тут народ уже стремится уехать на место слета завтра. Так и никто не держит, мы закончили, все. Вот, так что давайте общую песню споем под конец, да? Несколько слов скажет, наверное, Сорока. Нет, ну давайте подводим черту. Я бы хотела, чтобы вы поиграли, вы побегали. Давай, ты просто пришла. Тут такой канат организовали. Просто кто едет сейчас еще в ДК Ильича, надо ехать. А кто не едет, тогда...
Наше знамя, А вот кто слышит, пусть знают, что девиз наш будь готов, девиз наш будь готов. Над могучей Россией весь наш пронесет. Нас услышит наши братья, да нас услышит весь народ, да нас услышит весь народ. и тогда всегда готов, всегда готов. Андрюш, давай чего-нибудь хоть какой-нибудь. спасибо. Да не, ладно. Все, спасибо, да? А у нас еще. Так, значит, наши праздничные мероприятия плавно перетекают в Комарова. Значит, встреча воскресной 9 утра! Так, дружина Павлов, сюда подошли. Так, Юра, иди сюда. Давайте вместе. Вот сюда, к Тане, к Тане. Так, дружина Павловс, ко мне. Так, значит, сейчас мы бодрым шагом, песней веселой, колонна по два, отправляемся на вокзал и едем